На прошлой неделе днем устойчивая плюсовая погода стояла. Народ говорит, что уже глухари стали на така собираться. Даже кое-кто и слышал, что щелкать начали. Мы на такую избушке уже несколько лет не охотимся. Была идея на выходных скатать, посмотреть следы, найти следы таковища. Но на выходных 2 дня, такая метель, снега до хрена выпало, сильным ветром. И все замело. Сейчас даже не знаю, можно ли вообще проехать. Надо проверить. Да, круто, за 2 дня снега наваляло. Когда снегопад и сильный ветер, как называется, метель? Снег уже сутки метет. Не по дням, а по часам все прибавляет и прибавляет. Да. Это я завтра собрался в лес на снегоходе. Да я просто не выеду. Накидало снега 28 сантиметров за 2 суток. Ладно, начнем поход с уборки снега. Ну что, когда нас снег пугал? Глаза боятся, руки делают. Утро 29 марта. На улице минус 21 градус. Бруствер к концу зимы, конечно, нормальный. Но нам дорога вперед. Больше 3 метров. Сегодня основная задача будет после 2-дневной пурги посмотреть, как этот снег держит снегоход. Внизу образовался твердый плотный снег, сантиметров 20-25. Он и отлично держал. А сверху вчера смерил 28 сантиметров снега наваляло. Осталось проверить, как снегоход по нему поедет. Чистым пухляком его назвать нельзя. Он какой-то плотный, плотноватый. Ну, осталось проверить. А до кучи и проверим, где тут у нас прямая дорога. Так что мы найти дорогу отложим на потом. Сейчас нам главное успеть вернуться и не начать проваливаться. Попробуем тот бугор проскочить с другой стороны. Ну что, поехали? Вот народ не спит. Кто-то впереди меня выехал. Ну что ж тогда? Ну мне туда. Судя по туче, что впереди, временами в снегопад попадать буду. Ну ладно. Чему быть-то мы не виноват. Снег на болоте в виде песчаных барханов. Как будто это не снег, а пустыня. И этот снег достаточно плотный. А когда вот таких зубчиков нету, слегка по болоту проваливайся, не сильно. В принципе, снег на болоте держит нормально. Едем дальше. Прямо по болоту. Абсолютно свежий след лисы. Бежала. Ну и пошла-поехала дальше куда-то по своим делам. Местами такой твердый снег, что лиса не проваливалась. Каждый пальчик виден. Каждый пальчик. Ну, дальше проваливаться начала. Интересно, в эту тучу я попаду со снегопадом или нет? А кругом дальше солнце. Мы выехали на деревенскую дорогу. Сейчас мы за деревню заедем и оттуда уже попробуем попасть на свою болотную дорогу. А до кучи посмотрим, какие сейчас следы свеженькие. Сейчас только свежие. Так, туча близко. Солнце пропало, по крайней мере. Накрыла все-таки эта туча. Все бы ничего. Снежок. В глаза режет навстречу. Сейчас я еду на юг. Это с юга несет эти тучи. Капитальный снежок. Хорошо без ветра, то бишь без пурги. Просто снегопад. И нельзя сказать, что слабый снегопад. Валит, будь здоров. Капитально валит. Деревенскую дорогу замело. Капитально. Только след УАЗика есть и все. Я уже стал думать, меня эта туча
сопровождать будет. Солнце снова показалось. Едем дальше. Засыпала деревенская дорогу. Засыпала. Замело, конечно, немножко деревенскую дорогу. Но не сильно. В принципе, пофигисты по такой ездят. Подумаешь. Главное первым проехать, а потом можно. Так, ну что, сейчас надо понять, где мне повернуть. Ладно, война войной, обед по расписанию. Раньше, достаточно давно, здесь был геодезический профиль, на котором геодезические вышки при Союзе ставили. Карту местности снимали. Точную карту. Эти вышки давно попадали, а так долго достаточно стояли. В 80-х годах еще точно стояли. В 2000-х уже и память про них пропала. Упали и сгнили. Ну, сейчас, если этот профиль не зарос, то нам по нему до нашего бугра спуститься, а там уже все пробито и знакомо. Ну что, надеюсь, какие-то остатки этого профиля остались, чтобы на него ориентироваться. Сейчас заедем, посмотрим. Ну что, отъехать, найди поширше участок дороги, развернуться и доехать обратно и подняться. Лень, лучше сразу. Вот так. И прямо. Сейчас нам пахать по целине, чтобы не попасть в просак. Дозаправим немножко. Ни хрена себе закрутил. Шлангом, конечно, точнее, на шланг неохота доставать. Он у меня в целлофане в санях. Это, конечно, нехорошо. Пару капель капнул. Пускай снег в себя впитает. Ну что, впереди обратная дорога. Думал, по целине поеду. А тут давно все освоено. Старая буранная дорога. Надеюсь, подольше наши дороги совпадут. Едем по дороге. Наскочил на абсолютно свежий след глухаря. На этот след не птицы, которая прилетела на ток и очерчивает, где таковать будет, а это просто приземлился, в лунке поспал, потопал. Причем свеженький. Тут снегопад такой был, а тут свежий след абсолютно. Может, от меня и взлетел он крыльями. Чиркнул по снегу. И полетел куда-то по своим делам глухариным. Хотел посмотреть лунку. Какой посмотреть? Снега реально по эти самые. Нифига себе! Ух, там яма такая вырыта. О, нормальный снег. Дойдем. Ага, ночевал. Сама лунка припорошена, а след свежий потопал. Да еще какашки свои поронял по дороге. Но свежевыпавший снег не держит. Этот проваливается достаточно далеко. Ого! Тут, ух ты,